Всем привет! Птица сегодня снова у нас вверху. Дождик покапывать начинает. Вот открыл, только они подорвались. Южак развернулся и дождь начинает покапывать. Погода опасная. Они могут намокнуть. Да, ветер усиливается. Вот они сами выхватывают, с крыши подрываются и сами идут в небо. Что? Какая муренькая? А, малышка. Вот они начинают те подсдавать, так а эти вот подвыхватывают. Сами вырываются. Вон еще не все вышли. Вон зерна на крышу вам сыпем. Чтоб те подтянулись, их так поскидывало нормально. Вот они так над крышей зависают. Ветер сильный, красоты никакой не показывают. Но эти вон сжимаются, идут дикарями домой. Так начинает подзагребать некоторые. Палочкой тут их шурудит. Вон троих там отнесло немножко. Ничего. Дождь начинает сильнее моросить. Блин. Вон трое попутались там. Дождь начинает усиливаться. А трое вот здесь где-то они. Ладно, не буду я их снимать, буду вот этих. Конечно, погодка такая опасная. Дикари там не летают ни хера, да? А эти тут большие все в небе. А ну шугани их еще раз. Давай их всех для съемки хоть. Пусть летают. Зайди туда. С каждым разом все лучше и лучше начинают они загребать. Но все равно, конечно, там поток их немножко забирает оттуда. Еще не все вышли. Еще не все вышли. А вот они здесь, блин. Здесь вот сидят, блин.
сидят, блин, чего-то ждут. Вот они тут все, козлы, блин. Да, ветер жмет. Сильно, конечно, жмет. Ну, вон они. Ой, деревья там. Это разгон, конечно, сильный ветер их тут. Вон их там еще целая куча, блин. Целая куча. Ну, ничего, хоть так. Да все, хватит. Убирайте эту палку, потому что ну его нафиг. Двое, вон, раз, два, три, четыре тянутся там. Надо будет посматривать за ними. А ну, Джон, на гараж подсыпь туда зернеца, пусть они. Потому что там четверка откинула их так нормально. Потому что там стоит дальше на вечер дождь будет идти. Я пока не хочу рисковать. Но двое, раз, два, три, четыре, пять, 6 штук. Двое вообще вдалеке. И четверо где-то недалеко здесь. Ветер сильный, усиливается, еще плюс глаза им этот дождь. Да, двое вон отсунуло так нормально. Раз, два, три, четыре, пять, да, 6 штук. Блин, и хочется и поснимать, и хочется посмотреть, куда их там несет. Так, где они там? Двоих очень далеко понесло, очень далеко. Уже где-то, наверное, за километр они стоят. Метров, наверное, 800 от дома. А четверка тут борется. Уже тройку вижу, четвертого я не вижу. Блин. Потери эти, блин, так не хочется их. Да, далековато их отсунуло. Я их уже, наверное, и не вижу. Ну да, я уже их не вижу. Кто такие, блин? Ладно, ничего страшного. Вот красная голубка зависла. Ветер. Сложно рассмотреть. Она вообще у меня не летала никогда. Это вот сейчас подлетела первый раз так. Блин. Ну вон, один дикарем идет домой. А, все, он круг дал назад, все, ветер усиливаться начал сильно. Так как бы и по прогнозу там пишется, что там будет очень сильный ветер к вечеру и дождь пойдет. Наверное, этим голубям будет хана. Скорее всего. Теперь бы знать бы, кто там. Интересно, этой сизамурой там нет, которая вчера летала. Блин, там же еще сизый, я его не закрыл, который хвост вчера сокол выбил. Где он? Да, по ходу дела сизый пошел летать. И сизамура пошла летать. Только я вот не знаю, сели они или их сдуло туда. Хрен его знает. Они еще у меня голодные, я их целый день закрытыми держал. Только вот их открыл. А вон кто-то еще погнал. Джон, это твои летают или чьи-то, или Эника? Такие крупные издалека, да, вроде бы? Да, сильный ветер усиливается очень. Да, шестерки я уже не вижу, все, поплыли они. Не, вон вижу вдалеке одного, второго. Двоих вижу, четверых нет.
сизая голубка, у нее еще края растут, подорвалась, вот она. Пышная голубка такая, но у нее там кровяные болят. Как она летает, хрен его знает. Полетела, дура. А вон еще вижу одного там появляется. Да, далеко их скинула. Вон, блин. Надо сейчас посмотреть, что там летает. А вот сизая голубка вырвалась. Первый раз она летает. Вот первый раз она летает. Потому что у нее вообще крылья росли. Она там еле подлетала на крышу, даже и не подлетала. Это вот первый раз я увидел, что она летает. Вот она, голубочка сзади. Сжалась, как дикарька, и борется с ветром. У нее там 15 или 16 перьев в хвосте. Одно перо темное. Очень красивая голубка. Она у меня вышла из-под сизых, ну, по белохвостым сизым. Почему-то почти сплошная вышла, интересно. Наверное, что в крови сидит. Вот она, сизая голубочка, красавица. Вот она сбоку. Ладно, всем пока, потому что буду прекращать. Надо там посмотреть, позвонить. Тут край. Где-то мои голуби, потому что там могут быть хорошие, тем более раненые от сокола. Ну ладно, все-то всем пока. Вот такой репортажик маленький заснял. Посмотрите. Всем пока.